Ягодку сорвали. Я сорвала. Да. Ну показывай, что у тебя такое там. Бомба. И что с ней надо делать? Там пакет соды. В нем еще какой-то раствор, его надо лопнуть, она надуется. Когда сильно надуется, и там будет перебор, она должна громко лопнуть. Ее надо просто вскрыть и все? Не Или вот воды, пакет. или что? Ну, Ну да, я посмотрю пакет сейчас. не надо. Пион уже отцвели. Кстати, я тебе там вчера пион фоткала. Ну гляну. Ну сейчас я только вот туда не ходила, здесь. Ну, давай. Не лезь. Надувается? Да, она надулась. Точно надувается? Да. Давай я засниму. На. Она надулась. Ну, снимай поближе там чуть-чуть. Сильно не подходи. Руку просто опусти чуть-чуть. Ну, сода сейчас должна брызнуть. Либо это может быть бракованная бомба. Да ну может Что, получится. короче, не получилось ничего, да? Да нет, сейчас она надуется. С ней что-то течет. Не трогай, Ксюша. Сними ее. Все, давай Я пойдем. еще завтра такую куплю. Ага. Какой красивый пион. А не передает, смотри, цвет, Ксюша. Ну, здесь другой. А там намного ярче. Вот такая красота. Белая. Ну, уже тоже отцветает. Не розовая. Ну. Хотя брала с этого куста. Туда пересаживала к бассейну. И почему-то он получился пион. Прям такой алый. Но на видео передается розовый почему-то. Так что вот так. И вот с этой, которой папа не стал, это. А вот кузнечик. Его не видно, наверное.